Камин в каркасном доме из газоблока. Очень легкий, двигается руками, но при этом выполняет все его функции. Первый раз попробовал, сделал такое нововведение. Это приток воздуха из-под пола. Не забирает воздух для горения из помещений и при этом просушивает подпольное пространство. Тепла дает столько, что хватает на весь дом, если топить даже час. За час дом прогревается до 25 градусов. В качестве альтернативного отопления просто идеальный вариант.